На нем типа вот давишь на другую сторону, он поворачивает. Он не поворачивает. Ну, он не поворачивает. А еще у нас есть такая фигня. Ой. О, господи, как на этом кататься. О, кошка. Даша, покажи, как ты катаешься. Короче, сейчас она ее, наверное, туда посадит, вернусь к вам. Короче, Даша не получается ее засадить. И давайте придем к Даше. Кошка убегает. Кошка села на диванчик. Даша все пытается ее засадить сюда. Испугалась. Сиганула! Чупакабра! Ты куда ты?